Свидетельство о регистрации средства массовой информации Л номер ТУ 24 00 673 от 3 апреля 2013 года. Зарегистрировано в Енисейском управлении Федеральной службы по надзору в сфере связи, информационных технологий и массовых коммуникаций. Здравствуйте! Поздравляем всех медиков республики с наступающим профессиональным праздником. Счастья вам, благополучия и спасибо от нас всех. Это программа «Время сверять часы» в студии Мадр Сандан. Сегодня в нашем выпуске. Плюс 13 за неделю. Количество заболевших снова растет. В Туве введены частичные ограничения. Владислав Хавалы лично проверяет ситуацию на строительных площадках и социально важных объектах. Экономическая выгода важнее всего. Программу ускоренного развития намерены пересматривать ежегодно. Начнем с хороших новостей. Всю неделю уровень воды на реках снижался. Меньше стало и потопленных участков. Работы по ликвидации последствий паводка продолжаются. Села Бжихты-Хая, где обнаружили сибирскую язву, после комплекса санитарно-эпидемиологических мер сняли карантин. Одной из главных тем этой недели снова стала ситуация с коронавирусной инфекцией. 15 июня Владислав Хавалы выступил с обращением к жителям республики. Руководитель региона призвал всех сплотиться перед угрозой третьей волны коронавируса. Дорогие земляки, коронавирус снова наступает. Это мы видим на примере других регионов. Пока в нашей республике цифры заболеваемости ковидом невысокие. Однако это не повод расслабляться. Особую опасность сейчас представляют новые типы коронавируса. В сфере здравоохранения предприняты все возможные меры. Техническое оснащение больниц, строительство нового медцентра и полная готовность самих медиков. Однако, прежде всего, стабильность эпидситуации зависит от внутренней дисциплины нас самих. Даже при самой совершенной работе врачей предотвратить вспышку эпидемии мы должны сами. Во-первых, необходимо наращивать темпы вакцинации. Во-вторых, соблюдать все меры предосторожности, то есть носить маски, обрабатывать руки и, самое главное, ограничить посещение и проведение массовых мероприятий. Речь не только об общественных, но и о свадьбах и других семейных мероприятиях. Эти меры абсолютно необходимы для сохранения вашего здоровья и жизни. Отметим, что ситуация с коронавирусом усложняется во всем мире. Тяжелая обстановка в США, Индии и Бразилии. По данным российского оперштаба, число случаев COVID-19 в России за сутки увеличилось на 14 тысяч. В Туве за прошедшую неделю выявлено 13 заболевших. С учетом ситуации главный санитарный врач Тувы Людмила Салчак выступила с предложением о введении ограничений на 28 дней. Главная цель – не допустить скопления людей в закрытых помещениях. До 13 июля введены ограничения для культурно-массовых мероприятий. Меры принимаются с учетом интересов предпринимателей. Учитывая динамику, главный санитарный врач республики предложил о введении дополнительных ограничительных мер. Так было рекомендовано приостановить на 28 дней работу общепитов, досуговых и развлекательных центров, ограничить проведение развлекательных мероприятий в ночных и караоке-клубах с 23 часов, театрам, домам культуры, кафе, банкетным залам и другим культурно-досуговым учреждениям рекомендовано работать с 50% заполняемостью. 50% наполняемости на 50% – это на объектах культуры, кинотеатры, театры, это дома культуры. Затем по предприятиям общественного питания 50% заполняемости. Это вот на весь, на срок 2 инкубационных периода такие предложения направлены. Как сообщила на встрече главный санитарный врач Тувы Людмила Салчак, в целом по республике отмечается тенденция к увеличению числа инфицированных COVID-19 только за последнюю неделю на 41,7%. У нас по сравнению с предыдущими неделями, уже 5-й неделе у нас идет рост заболеваемости. Безусловно, кажется, абсолютных это малые цифры, а интенсивных показателях мы с 0,92, вот это на 100 тысяч населения показатели, мы сегодня поднялись до 3,6. Это за каких-то 4 полных недели. И вот сейчас мы имеем вот такой результат. Это значит, что у нас рост заболеваемости, ежедневный прирост мы наблюдаем вот в таких цифрах.
И 243 летальных случаев именно по основной заболеваемости ковид. На вчерашний день вот Минздрав озвучил. Это те, которые погибли, умерли от коронавирусной инфекции. И поэтому это вполне убедительные цифры, говорящие о том, что необходимо предпринимать меры. И, конечно, в первую очередь это вакцинация. В первую очередь. По сравнению с предыдущей неделей у нас рост отмечается на 41,7%. И еженедельно вот этот рост у нас идет. И в основном поражаемые возраста, это возрастные категории от 30 до 59 лет, это 35, ну и с хвостиком там 3%. Затем идут 18-29 лет, это наиболее активный мобильный возраст. На встрече приняли участие представители 15 крупнейших в столице заведений общепита. Коронавирусный 2020 значительно сказался на малом и среднем бизнесе. Есть и те, кто и вовсе приостановил свою деятельность. На встрече предприниматели выразили свою неготовность работать в условиях новых мер, приводя свои аргументы и предложения. Мы опять в этот раз столкнемся с тем, что не будет введено моратория на платежи какие-то коммунальные, электроэнергия, тепло и все остальное. Деньги откуда брать, если предприятие не работает? Зарплату сотрудникам из каких фондов платить? У нас все провакцинированы, да? Мы соблюдаем ваш регламент, еще который был введен в самом начале. То есть это и санобработка, это масочный режим, это обработка рук посетителям и все остальное. То есть мы работаем в этом режиме. Почему вам точечно не заняться предприятиями, которые не прошли вакцинацию? Еще один действенный метод – не допустить вспышки – вакцинация, которую надо ускорять, в том числе и среди коллективов общепита. 16 тысяч человек сегодня задействованы в малом и среднем бизнесе, и это только по официальным данным. От вас просим инициативно сейчас подходить к вопросу обеспечения вакцинации ваших сотрудников. Понятно, это на добровольной основе, но вы, как предприниматели, знаете, насколько тяжелыми бывают последствия его распространения этой коронавирусной инфекции. То есть вплоть до закрытия. В прошлом году мы это все почувствовали, все это видели. Вы тем более почувствовали на своем кармане, на своих доходах это почувствовали. Поэтому призываем вас сейчас больше акцента делать именно на предотвращение, масочный режим, социальное дистанцирование, санитарная дезинфекция и, естественно, вакцинация тех сотрудников, которые у вас работают. В результате диалога власти и бизнес-сообщества было решено, что Министерство экономики будет вносить на рассмотрение Республиканского оперативного штаба предложение о введении ограничений в части организации общественного питания и закрытия детских развлекательных центров, находящихся внутри помещений. При этом введение запретов по времени работы объектов общественного питания и приостановление деятельности фудкортов не рассматривается. Окончательное решение о принятии внесенных предложений будет приниматься на оперативном штабе Тувы. Однако руководитель Роспотребнадзора региона Людмила Сальчак отметила, что сейчас важно работать на опережение, пока коллективный иммунитет не сформирован. Айраса Тартыш-Бартан, Кузел Сарысерен, Тува-24. Всего сейчас в Кызыле 6 дополнительных пунктов вакцинации. В торговом центре 5 звезд, офисе Сбербанка на Кочетова, в сельхозрынке на Востоке, в торговом доме Курай, в центре занятости возле дома быта и в МФЦ на Кичилола. Большинство пунктов работают без выходных с 10 до 16 часов. На этой неделе Владислав Хавалых лично проверил работу одной из таких точек. Я пришел посмотреть, как вообще народ ходит ли, вообще вакцинируется ли. Вот это хотел уточнить. Вот очень удобно, да, места подобраны в городе. Вот. Здесь торговый центр большой. Я так думаю, все условия есть, да? Необходимые. Все процедуры как положены. Вы как врач? Да, я на проведении полное доверие. Куда надо писать? Я ехал два раза. Если что-то чего ставим, термин здесь, термин здесь. Я куда мой. Если полтора чего здесь перевел. Салдро ари безрагерде. Вот гаилди. Салдро арваза кешинчен. Пистерам алдан кузун туга республикада штаттар гомун образын тарва арваса.
Вот эти это мы же планы утро. 124 тысячи человек мы должны обязательно привиты должны быть. В этом случае у нас иммунитет, так сказать, да, у народа, здесь как-то проявляет. Свыше 60% если привиты, тогда уже надо. Да, спешить некуда, до конца года все успеть сделать. Надо спешить сейчас. До осени нам нужно обязательно. Günde ayrı bir seviyedir. Arzu bu neden? Çevre Çevre yollarda. Erten geceye getirmesi kaç mı? Olursa Жен дörtten de fotoğraf. Жөн dörtten de getirip olursa da. Torçak ederek de takılıyor. Olacak kısa yüzde podar şarkı tarımcılık ustaları. Tarımcılık. Acımazsa çok fazla acı sonunda cerik. Piyasanın yarı bir şey verip de oluştu. 5 haftanın alsak kadarlar var. 4 haftanın alsak kadarlar var. Skandalcı. Onu azı bölük anlıyor. Psikolog bölümler yazı iyi şu noktada hangi oturuyor. Böylece kadık olur. İyi bu прививка da надо делать взрослым. Смотри, взрослым. Да. Böylece. Ладно, давайте, все, успехов, удачи, здоровья. Спасибо большое. Может быть, в обед или там, когда времени, может, перерыв больше будет, чтобы они не устали, да? Переработки не было. После работы люди пускают, так сказать, до 7 часов, может быть, да? Сейчас летнее время до 7 это ничего. Хорошо, где-то с полпятого, может, до 7. Вторая половина. Первая половина, не знаю, в обеденное время или еще как-то. Вы подумайте. И самое главное, же люди ходят туда, на торговый центр, надо совместить с работой торгового центра, да? Поэтому походу не пришел. Хорошо? Ладно, подумайте. Откуда? О предстоящих выборах. После издания указа президента Путина о назначении дня выборов в новый состав Государственной Думы, парламент Тувы на очередном заседании сессии принял постановление о назначении досрочных выборов главы председателя правительства Республики Тыва, также в единый день голосования 19 сентября 2021 года. Общественный совет по гражданским инициативам поддержал внесение изменений в программу ускоренного развития Тувы. Главный смысл изменений в том, чтобы заморозить проекты, целесообразность которых вызывает сомнения, а высвобождаемые средства направить на проекты с большим экономическим эффектом. Не имея, может быть, значительных масштабов, они обладают главным качеством – гарантированным появлением новых рабочих мест и производств. Хавалык считает, что корректировать программу развития республики необходимо ежегодно. Федеральный центр это мнение поддержал. Добавлен еще проект газификации республики, которого не было в первоначальном варианте. Он был включен после переговоров Хавалыга с руководством «Газпрома». Также готовится решение правительства России о снижении тарифа на электричество для юрлиц на 30%. И еще в ходе Петербургского экономического форума Владиславу Хавалыгу удалось заручиться поддержкой правительства в вопросе индивидуального подхода к определению размеров финансовой помощи Туве при реализации проектов жилищного строительства. Также на этой неделе в рамках исполнения программы ускоренного развития стройматериалы на сумму более 15 миллионов рублей поставлены на базу предприятия «Сенги». Это 100% от плана поставки в рамках реализации проекта «Организация производства кирпича». Стройматериалы направят на завершение строительно-монтажных работ в новых цехов, в которых будет производиться обжиг и сушка кирпича сырца до 10 миллионов штук в год. Запуск линий в следующем году. Продолжается обновление состава правительства. Исполняющим обязанности заместителя председателя правительства, руководителя администрации главы и аппарата правительства назначен Айдын Чудюк. До назначения на новую должность с апреля этого года он исполнял обязанности министра земельных и имущественных отношений. Также на должность исполняющего обязанности министра земельных и имущественных отношений назначен Минги Караол. По специальности он экономист, работал замминистра экономики, первым заместителем мэра Кызыла, начальником департамента архитектуры, градостроительства и земельных отношений столичной мэрии. В понедельник на аппаратном совещании правительства рассмотрен ход реализации регионального проекта «Служебное жилье», реализуемого в рамках госпрограммы «Комплексное развитие сельских территорий». По словам вице-премьера Уранола Андара, в этом году для специалистов, желающих жить и работать в сельской местности, построят 23 жилых помещения. Сейчас степень готовности домов в среднем 43%, в некоторых канtonах она выше, от 50 до 100%. Сегодня, по данным Минтруда и соцполитики Тувы, всего вакансий на селе более 900. Их больше всего в сфере здравоохранения, образования и добычи полезных ископаемых.
11 февраля этого года, в канун светлого праздника Шага, председатель администрации Судхольского Кажуна Таймир Сарыглар в торжественной обстановке вручил ключи от нового благоустроенного дома семье молодого специалиста, врача-инфекциониста Аидангак. Здесь молодой доктор проживает с семьей, мужем и 2 детьми. Работать на селе намного спокойнее, чем в Кызыле, отмечает она. Я приехала сюда по проекту «Земский доктор» по предложению главного врача инфекционной больницы Анны Александровны. Я раньше сюда не приезжала никогда. Первый раз, когда приехала, это был сентябрь месяц, начало. Сюда приехала, познакомилась с отделом кадром Судхольского Кажуна. Мне все понравилось. Понравился район, природа красивая, горы, реки, в общем, мне все понравилось. Служебное жилье построено в рамках одноименного регионального проекта госпрограммы Минсельхоза России. Для того, чтобы включить республику в программу развития сельских территорий, была проведена огромная работа. Служебное жилье – это типовые одноквартирные жилые дома с общей площадью 52 квадратных метра. Чтобы получить жилье, необходимо выполнить некоторые условия. Условия конкурса, то есть конкурсант, участник, должен иметь заключенный договор с работодателем в Судхольском Кажуне. Самое главное – это условие. Второе условие – этот работодатель должен быть зарегистрирован в Судхольском Кажуне. Это не только администрация, не только Кажунная больница. Туда в этой программе могут участвовать и другие граждане, в том числе и работники индивидуальных предпринимателей, если они имеют особую кадровую ценность для развития всего Судхольского Кажуна. Дефицит кадров в сельской местности существует во всех районах. Одна из причин – отсутствие комфортного жилья. Для решения проблемы в 2020 году было построено 34 жилых дома для сельских специалистов. В этом году запланировано строительство еще 23 объектов в 15 районах. На эти цели предусмотрено более 55 миллионов рублей. Инна Клоян, Буяна Юн, Ангыр Оржак, Тува-24. По итогам комплексного выезда Барунхемчикский район профильным министрам поручено представить предложение по решению ряда проблем. Напомним, Владислав Хавалы в ходе выезда встретился с жителями, побывал на Агдауравской ТЭЦ и других объектах. После посещения здания новой школы в Кызылмажалыке Минстрою и подрядчику дано поручение до 1 августа устранить выявленные нарушения. А 17 июня Владислав Хавалы проверил ход строительства новой школы на левобережных дачах Кызыла. Строители работают, засучив рукава, понимают ответственность. Ведь объект должны сдать в срок, а местные ребята настроены встретить 1 сентября в новой школе, подытожил внеплановую проверку руководитель региона в своем блоге. Kaç geldi brigadыңарда? Biz 8. Qazan doğdu botlar. Po июня до остастады, түнжүгедир. Анда планыңар дишеле. Материал шукту жедер. Жедер шукту, брусчатка жедер да. Кептирер. Ам сер кажына алды ылдыңар? Чейир онтсер. Аванс пазы берди серге? Кетпирди. Ам нитти по ажылды кылыптарыңарга кайыр кижи жүрүңө бригадаңарга кайыр ашка орду бир айда санап турбузгаңыз. Шалыңар ортума. Объемна амажылыгына объем. Я харин жедер тоскман сер по кылыр деп тура объемуңар ше планыңар барши. Он достор өзүңөз кайыр ашка орду 11 санап шалыңар кайыр орду бир айда. Bundan üstü alırız bir ayda. Kişi 300 be. Oo, kidir. Ertenden kaşık mı alıpsın? Şey çattındı. Çayın aşka köpekte aydılar, arı bulazından dıgılar. Ne oldu? Narıl var şeyler, yaralı var, narıl var dedin. Şimdi şalıpkın arılar çel arap olmaz. Ulaştır bazımında arılar tıkka koyu var jelen ha. Saçal da obyektleri horega dandık obyektler koyu var, bu şatka sandık. Sözü oraya katı öndük dedim. Уже пелен апарган бригадасыр. Иштик айдылар бар, жорттур бар, ичинде аза. Ажылыптар дура. Серам бир айда ана по чоголашып бериңерге кайгы ашкалдар кердиктер. Олар ажылдан амалынан. Жок та ханым, ана сер боттар планап турсуздар. Мон достор болсунуза, по июнь айда достор деп по то лакыбы жолажырма июнь айда достор деп бардым. Шуп достор болсуңарзам. Туғалажан азы сумаңар теңер бар енді кала. Бар, ол жөнінде деп тұрғасын, жібіз бодап тұрмын.
Koş şakka dir, 10 şakka dir aylarımız oğur aşkına alırım. Çok bozam 5 şakka dir aylarımızda poğur aşkına alırım. Ne kadar? Abi o mazı yeş portum 5 şakka dir aylarımız. Özüskü onlar bozam çile podarslar. Toran joğlar, köpeğin gezi joğlar. Ne kadar? Jas pisler basa ip çoksun banyan. Ajıl senin kara ajıl kılıp dursarsın. Ajılды көпті төле бердің тапты уже оғанды бордың. Çöptü bu oradan. Kayır ajıl olgan olgur alır жолдан. Тем более 10 ишак гидралет процессим, 10 ишак 14 айлет бар. Doğrularımız oturuyorsunuz. Эргейлер. Владислав Хавалык окончил 4-й поток программы развития кадрового управленческого резерва Высшей школы государственного управления Российской академии народного хозяйства и государственной службы при президенте Российской Федерации. Об этом сообщается на официальном сайте Кремля. 17 июня Владимир Путин в режиме видеоконференции пообщался с выпускниками. Обучение за период действия программы уже прошли более 300 человек. По итогам обучения 5 из них были назначены федеральными министрами, другие мэрами городов, топ-менеджерами крупнейших наших компаний, а 39 выпускников программы в настоящий момент возглавляют регионы России. В рамках нацпроекта «Здравоохранение на территории республики» в 2021 году планируется подключить к высокоскоростному интернету 35 фельдшерско-акушерских пунктов, в том числе и новый ФАП в селе Эрбек, торжественное открытие которого состоялось 18 июня. В Туве продолжается реализация национального проекта здравоохранения. Сейчас мы находимся в селе Эрбек Кызыльского Кажуна, где только что прошло торжественное открытие фельдшерско-акушерского пункта. В селе это большое событие. Предыдущий фельдшерско-акушерский пункт, или ФАП, был построен в далеком 1951 году. И сегодня он уже не способен предоставить современную и квалифицированную медицинскую помощь. На торжественном открытии были местные жители, представители администрации Кажуна и села, представители Министерства здравоохранения республики и председатель Верховного Хурала Республики Дава Кангол. Мы всегда хотели, чтобы наши учителя работали в добротных школах, чтобы наши медицинские работники тоже работали в таких добротных зданиях, чтобы им было намного легче оказывать свою медицинскую помощь нашим жителям. Они работают ради жителей, для жителей, для того, чтобы наши жители были здоровыми, чтобы они не заболевали, профилактическую работу проводить, чтобы у нас подрастало здоровое, умное, красивое, продвинутое поколение. Строительство и обустройство такого здания обходится в 9 миллионов рублей, с учетом стройматериалов, оборудования и медикаментов. Для его функционирования необходимо 5 человек – заведующий, акушер, медсестра, санитарка и сторож. Актуальность ФАПа в Эрбеке не стоит под сомнением. Село растет, появляются новостройки. На данный момент здесь проживает 1800 человек. Мы очень рады, что нам построили новый ФАП. Жители села, нам, медработникам, очень понравилось, что улучшились новые возможности, провели нам интернет. Мы надеемся, что нам выделят автомобиль для связи с центром. До Кызыла у нас 15 километров. Данный ФАП, как и другие появившиеся в республике за последние пару лет, результат реализации национального проекта здравоохранения. В его рамках современные фельдшерско-акушерские пункты строятся по проекту развития системы оказания первичной медико-санитарной помощи. Призван он обеспечить первичную медицинскую помощь местным жителям и осуществлять качественный контроль за здоровьем населения. Даян Дансурюн, Чайхан Дангак, Кузел Серексерен, Тува 24. На территории Тувы в рамках национального проекта «Демография» за 5 месяцев текущего года освоено 587 миллионов рублей. Проект включает 5 федеральных госпрограмм. Финансовая поддержка семей при рождении детей, содействие занятости женщин, создание условий дошкольного образования для детей в возрасте до 3 лет, старшее поколение, укрепление общественного здоровья, спорт, норма жизни. Тува участвует во всех 5 федеральных проектах нацпроекта. В рамках нацпроекта образования более 140 миллиардов рублей направлено на создание новых мест в школах. На эти средства построят более 800 образовательных учреждений, а действующие будут оснащены современным оборудованием. Это позволит обеспечить качественным образованием около 650 тысяч учеников. Мы продолжаем создавать дополнительные места в школах, чтобы у каждого ребенка в нашей стране была возможность получить образование в современных, хорошо оборудованных учебных заведениях, сказал премьер России Михаил Мишустин. В рамках реализации Минсельхозпродом Тувы в этом году нацпроекта «Экспорт продукции АПК» утвержден целевой показатель в $200 тысяч США. В прошлом году план был выполнен на 100%.
Наибольший объем экспорта занимает поставка сельхозпродукции. Временное закрытие Монголии является проблемой, но экспорт производится также на Украину и Китай. Для совершенствования работы проводится обучение участников внешнеэкономической деятельности. Также идет поиск покупателей продукции АПК. В Туве по национальному проекту «Цифровая экономика» ведется работа по доведению волоконно-оптических интернет-линий до 193 социально значимых объектов. В списке объектов, которые подключат к высокоскоростному интернету в этом году, 80 библиотек, 35 ФАПов, 43 администрации сельских поселений, 33 средних общеобразовательных школ и 2 пожарные части МЧС России. Дополнительно 8 миллиардов рублей субсидий выделено на программу льготного кредитования участников нацпроекта «Малое и среднее предпринимательство». В 2020 году по этой программе заключено более 20 тысяч кредитных соглашений с предприятиями из всех сфер бизнеса и выдано более 1 триллиона рублей. Займы по льготной программе выдают 110 банков по всей России. Максимальная ставка по программе составляет 7,75%. В рамках национального проекта здравоохранения на территории республики в этом году планируется подключить к высокоскоростному интернету 35 ФАПов. Также с октября 2021 года начнется внедрение информационной системы по оказанию медицинской помощи пациентам с сердечно-сосудистыми и онкологическими заболеваниями. Итак, мы сверили часы. Встретимся в следующую субботу. И напоследок. Теперь, когда мы научились летать по воздуху, как птицы, плавать под водой, как рыбы, нам не хватает только одного – научиться жить на земле, как люди. Так говорил ирландский драматург Бернард Шоу. Изменить себя и этот мир к лучшему в наших силах. С вами был Мадр Сандан. Всего доброго.